Выражение «если только не» используется, когда мы хотим сказать, что произойдет нечто или случится нечто, если не будет выполнено некое условие. La expresión a no ser que se utiliza cuando queremos expresar que algo sucederá, ocurrirá, si no se cumple una determinada condición. Ты можешь взять мою машину, если только не предпочитаешь ехать на автобусе. Puedes usar mi coche a no ser que prefieras ir en el autobús. Выражение «если только не» используется, когда мы хотим сказать, что произойдет нечто или случится нечто, если не будет выполнено некое условие. La expresión a no ser que se utiliza cuando queremos expresar que algo sucederá, ocurrirá, si no se cumple una determinada condición. Несовершеннолетние должны быть в сопровождении какого-либо взрослого, если только они не предъявят подписанное их родителями разрешение. Los menores deben ir acompañados de un adulto a no ser que presenten una autorización firmada por sus padres. Ты можешь взять мою машину, если только не предпочитаешь ехать на автобусе. Puedes usar mi coche a no ser que prefieras ir en el autobús. Выражение «если только не» используется, когда мы хотим сказать, что произойдет нечто или случится нечто, если не будет выполнено некое условие. La expresión a no ser que se utiliza cuando queremos expresar que algo sucederá, ocurrirá, si no se cumple una determinada condición. Несовершеннолетние должны быть в сопровождении какого-либо взрослого, если только они не предъявят подписанное их родителями разрешение. Los menores deben ir acompañados de un adulto a no ser que presenten una autorización firmada por sus padres. Выражение «в общих чертах», как и выражение «в целом», используется, чтобы дать общее представление о чем-либо, не вдаваясь в конкретные детали. La expresión a grandes rasgos, al igual que en general, se utiliza para ofrecer una visión general de algo sin entrar en detalles específicos.
Ты можешь взять мою машину, если только не предпочитаешь ехать на автобусе. Puedes usar mi coche a no ser que prefieras ir en el autobús. Выражение «в общих чертах», как и выражение «в целом», используются, чтобы дать общее представление о чем-либо, не вдаваясь в конкретные детали. La expresión a grandes rasgos, al igual que en general, se utiliza para ofrecer una visión general de algo sin entrar en detalles específicos. В общих чертах я согласен с тем, что ты говоришь, но есть определенные аспекты, в которых я не разделяю твое мнение. A grandes rasgos estoy de acuerdo con lo que dices, pero hay ciertos aspectos en los que no comparto tu opinión. Несовершеннолетние должны быть в сопровождении какого-либо взрослого, если только они не предъявят подписанное их родителями разрешение. Los menores deben ir acompañados de un adulto a no ser que presenten una autorización firmada por sus padres. В общих чертах я согласен с тем, что ты говоришь, но есть определенные аспекты, в которых я не разделяю твое мнение. A grandes rasgos estoy de acuerdo con lo que dices, pero hay ciertos aspectos en los que no comparto tu opinión. В общих чертах наше предложение состоит в следующем. Я предлагаю тебе, чтобы вместо использования связки «в первую очередь» ты использовал связку «для начала». A grandes rasgos, nuestra propuesta consiste en más. Te propongo que, en vez de usar el conector en primer lugar, utilices de entrada. Выражение «в общих чертах», как и выражение «в целом», используются, чтобы дать общее представление о чем-либо, не вдаваясь в конкретные детали. La expresión a grandes rasgos, al igual que en general, se utiliza para ofrecer una visión general de algo sin entrar en detalles específicos. В общих чертах наше предложение состоит в следующем. Я предлагаю тебе, чтобы вместо использования связки «в первую очередь» ты использовал связку «для начала». A grandes rasgos, nuestra propuesta consiste en más. Te propongo que, en vez de usar el conector en primer lugar, utilices de entrada. Выражение «для начала» употребляется, чтобы начать речь, подчеркнув вводное замечание.
La expresión de entrada se utiliza para empezar a hablar, enfatizando un comentario inicial. В общих чертах я согласен с тем, что ты говоришь, но есть определенные аспекты, в которых я не разделяю твое мнение. A grandes rasgos, estoy de acuerdo con lo que dices, pero hay ciertos aspectos en los que no comparto tu opinión. Выражение «для начала» употребляется, чтобы начать речь, подчеркнув вводное замечание. La expresión de entrada se utiliza para empezar a hablar, enfatizando un comentario inicial. Для начала я хотел бы прокомментировать основные нововведения, которые были внедрены в компании в течение первых 3 месяцев года. De entrada, quisiera comentar las principales novedades que se han implementado en la empresa durante los 3 primeros meses del año. В общих чертах наше предложение состоит в следующем. Я предлагаю тебе, чтобы вместо использования связки «в первую очередь» ты использовал связку «для начала». A grandes rasgos, nuestra propuesta consiste en más. Te propongo que, en vez de usar el conector en primer lugar, utilices de entrada. Для начала я хотел бы прокомментировать основные нововведения, которые были внедрены в компании в течение первых 3 месяцев года. De entrada, quisiera comentar las principales novedades que se han implementado en la empresa durante los 3 primeros meses del año. Прежде всего, мне хотелось бы поблагодарить вас за участие в этом мероприятии. Me gustaría agradecer de entrada vuestra asistencia a este acto. Выражение «для начала» употребляется, чтобы начать речь, подчеркнув вводное замечание. La expresión de entrada se utiliza para empezar a hablar, enfatizando un comentario inicial. Прежде всего, мне хотелось бы поблагодарить вас за участие в этом мероприятии. Me gustaría agradecer de entrada vuestra asistencia a este acto. Выражение «все больше» используется, чтобы указать, что некая ситуация ухудшается, улучшается или усиливается. La expresión ir a más se utiliza para indicar que una situación está empeorando, mejorando o intensificándose.
Для начала я хотел бы прокомментировать основные нововведения, которые были внедрены в компании в течение первых 3 месяцев года. De entrada, quisiera comentar las principales novedades que se han implementado en la empresa durante los 3 primeros meses del año. Выражение «все больше» используется, чтобы указать, что некая ситуация ухудшается, улучшается или усиливается. La expresión ir a más se utiliza para indicar que una situación está empeorando, mejorando o intensificándose. Его зацикленность на работе усугубляется и уже вредит его здоровью. Мне нужно поговорить с ним. Su obsesión por el trabajo va a más y está descuidando su salud. Tengo que hablar con él. Прежде всего, мне хотелось бы поблагодарить вас за участие в этом мероприятии. Me gustaría agradecer de entrada vuestra asistencia a este acto. Его зацикленность на работе усугубляется и уже вредит его здоровью. Мне нужно поговорить с ним. Su obsesión por el trabajo va a más y está descuidando su salud. Tengo que hablar con él. Со временем их разногласия усугубились, и в итоге они перестали быть друзьями. Con el paso del tiempo, sus diferencias fueron a más y al final dejaron de ser amigos. Выражение «все больше» используется, чтобы указать, что некая ситуация ухудшается, улучшается или усиливается. La expresión ir a más se utiliza para indicar que una situación está empeorando, mejorando o intensificándose. Со временем их разногласия усугубились, и в итоге они перестали быть друзьями. Con el paso del tiempo, sus diferencias fueron a más y al final dejaron de ser amigos. Выражение «писать собственноручно» используется прежде всего, когда хотят подчеркнуть само действие написания от руки, особенно если нужно подчеркнуть формальность или подлинность некоего документа. La expresión escribir de puño y letra se utiliza especialmente cuando se quiere enfatizar la acción de escribir a mano, sobre todo si se quiere dejar constancia de la formalidad o la autenticidad de un documento. Его зацикленность на работе усугубляется и уже вредит его здоровью. Мне нужно поговорить с ним.
Su obsesión por el trabajo va a más y está descuidando su salud. Tengo que hablar con él. Выражение «писать собственноручно» используется прежде всего, когда хотят подчеркнуть само действие написания от руки, особенно если нужно подчеркнуть формальность или подлинность некоего документа. La expresión escribir de puño y letra se utiliza especialmente cuando se quiere enfatizar la acción de escribir a mano, sobre todo si se quiere dejar constancia de la formalidad o la autenticidad de un documento. Мой отец оставил написанные собственноручно указания о том, что мы должны были делать с этим жильем. Mi padre dejó escritas de puño y letra las indicaciones sobre lo que teníamos que hacer con esta vivienda. Со временем их разногласия усугубились, и в итоге они перестали быть друзьями. Con el paso del tiempo, sus diferencias fueron a más y al final dejaron de ser amigos. Мой отец оставил написанные собственноручно указания о том, что мы должны были делать с этим жильем. Mi padre dejó escritas de puño y letra las indicaciones sobre lo que teníamos que hacer con esta vivienda. Я до сих пор храню письма, которые моя подруга Исабель писала мне собственноручно. Todavía guardo las cartas que mi amiga Isabel me escribía de puño y letra. Выражение «писать собственноручно» используется прежде всего, когда хотят подчеркнуть само действие написания от руки, особенно если нужно подчеркнуть формальность или подлинность некоего документа. La expresión escribir de puño y letra se utiliza especialmente cuando se quiere enfatizar la acción de escribir a mano, sobre todo si se quiere dejar constancia de la formalidad o la autenticidad de un documento. Я до сих пор храню письма, которые моя подруга Исабель писала мне собственноручно. Todavía guardo las cartas que mi amiga Isabel me escribía de puño y letra. Выражение «кто бы что ни говорил» используется, чтобы подчеркнуть, что нечто является правдой или что-то произойдет, независимо от того, что кто-то думает или говорит по этому поводу. La expresión digan lo que digan se utiliza para enfatizar que algo es cierto o que ocurrirá, sucederá, con independencia de lo que alguien opine o diga al respecto.
Мой отец оставил написанные собственноручно указания о том, что мы должны были делать с этим жильем. Mi padre dejó escritas de puño y letra las indicaciones sobre lo que teníamos que hacer con esta vivienda. Выражение «кто бы что ни говорил» используется, чтобы подчеркнуть, что нечто является правдой или что-то произойдет, независимо от того, что кто-то думает или говорит по этому поводу. La expresión digan lo que digan se utiliza para enfatizar que algo es cierto o que ocurrirá, sucederá, con independencia de lo que alguien opine o diga al respecto. Я продолжу свой проект, кто бы что ни говорил. Seguiré adelante con mi proyecto, diga lo que diga la gente. Я до сих пор храню письма, которые моя подруга Исабель писала мне собственноручно. Todavía guardo las cartas que mi amiga Isabel me escribía de puño y letra. Я продолжу свой проект, кто бы что ни говорил. Seguiré adelante con mi proyecto, diga lo que diga la gente. Новый экономический кризис наступит, кто бы что ни говорил. Una nueva crisis económica llegará, digan lo que digan. Выражение «кто бы что ни говорил» используется, чтобы подчеркнуть, что нечто является правдой или что-то произойдет, независимо от того, что кто-то думает или говорит по этому поводу. La expresión digan lo que digan se utiliza para enfatizar que algo es cierto o que ocurrirá, sucederá, con independencia de lo que alguien opine o diga al respecto. Новый экономический кризис наступит, кто бы что ни говорил. Una nueva crisis económica llegará, digan lo que digan. Слово «предпочтительно» используется, чтобы указать, что что-либо является более уместным или подходящим, чем некий другой вариант, хотя это и не обязательно. La palabra preferiblemente se utiliza para indicar que algo es más conveniente o adecuado que otra opción, aunque no es obligatorio. Я продолжу свой проект, кто бы что ни говорил. Seguiré adelante con mi proyecto, diga lo que diga la gente.
Слово «предпочтительно» используется, чтобы указать, что что-либо является более уместным или подходящим, чем некий другой вариант, хотя это и не обязательно. La palabra preferiblemente se utiliza para indicar que algo es más conveniente o adecuado que otra opción, aunque no es obligatorio. Отправь мне отчет, желательно до пятницы. Envíame el informe preferiblemente antes del viernes. Новый экономический кризис наступит, кто бы что ни говорил. Una nueva crisis económica llegará, digan lo que digan. Отправь мне отчет, желательно до пятницы. Envíame el informe preferiblemente antes del viernes. Я советую тебе посетить этот музей предпочтительно до 10 часов утра. Te aconsejo que visites el museo preferiblemente antes de las 10 de la mañana. Слово «предпочтительно» используется, чтобы указать, что что-либо является более уместным или подходящим, чем некий другой вариант, хотя это и не обязательно. La palabra preferiblemente se utiliza para indicar que algo es más conveniente o adecuado que otra opción, aunque no es obligatorio. Я советую тебе посетить этот музей предпочтительно до 10 часов утра. Te aconsejo que visites el museo preferiblemente antes de las 10 de la mañana. Выражение «это сопоставимо с» используется, чтобы указать, что две вещи схожи или имеют некую сопоставимую ценность, то есть, что их можно поместить на один и тот же уровень или в одну и ту же категорию. La expresión «esto es equiparable a» se utiliza para indicar que dos cosas son similares o tienen un valor comparable, es decir, que se pueden poner al mismo nivel o categoría. Отправь мне отчет, желательно до пятницы. Envíame el informe preferiblemente antes del viernes. Выражение «это сопоставимо с» используется, чтобы указать, что две вещи схожи или имеют некую сопоставимую ценность, то есть, что их можно поместить на один и тот же уровень или в одну и ту же категорию.
La expresión "esto es equiparable a" se utiliza para indicar que dos cosas son similares o tienen un valor comparable, es decir, que se pueden poner al mismo nivel o categoría. Эмоции, которые я испытываю, когда вижу, как моя команда выигрывает, сопоставимы с радостью, которую испытывает ребенок, когда получает подарок. La emoción que siento al ver a mi equipo ganar es equiparable a la ilusión que siente un niño cuando recibe un regalo. Я советую тебе посетить этот музей предпочтительно до 10 часов утра. Te aconsejo que visites el museo preferiblemente antes de las 10 de la mañana. Эмоции, которые я испытываю, когда вижу, как моя команда выигрывает, сопоставимы с радостью, которую испытывает ребенок, когда получает подарок. La emoción que siento al ver a mi equipo ganar es equiparable a la ilusión que siente un niño cuando recibe un regalo. Влияние Пикассо на искусство XX века сопоставимо с влиянием Шекспира на литературу. La influencia de Picasso en el arte del siglo XX es equiparable a la influencia de Shakespeare en la literatura. Выражение «это сопоставимо с» используется, чтобы указать, что две вещи схожи или имеют некую сопоставимую ценность, то есть, что их можно поместить на один и тот же уровень или в одну и ту же категорию. La expresión "esto es equiparable a" se utiliza para indicar que dos cosas son similares o tienen un valor comparable, es decir, que se pueden poner al mismo nivel o categoría. Влияние Пикассо на искусство XX века сопоставимо с влиянием Шекспира на литературу. La influencia de Picasso en el arte del siglo XX es equiparable a la influencia de Shakespeare en la literatura. Эмоции, которые я испытываю, когда вижу, как моя команда выигрывает, сопоставимы с радостью, которую испытывает ребенок, когда получает подарок. La emoción que siento al ver a mi equipo ganar es equiparable a la ilusión que siente un niño cuando recibe un regalo. Влияние Пикассо на искусство XX века сопоставимо с влиянием Шекспира на литературу. La influencia de Picasso en el arte del siglo XX es equiparable a la influencia de Shakespeare en la literatura.